Всем привет, с вами канал Человек, и я буду играть в Red Bull.
Где наш рюкзак? У нас там тоже вкусняшки. Обратившиеся рехнулись.
Мама, а знаешь, как Подожди, 50 плюс 50? Если бы было 10 плюс 10, было бы... 5 плюс 5 было бы 20. Вот знаете, 50 плюс 50 это типа 5 плюс 5. Да. Это 50. Это будет сколько? 100. Молодец. Да вообще все не купили. Это ты сказал, горчицу не купили. Муж, подними. Ручку вот туда.